Сегодня ровно год, как украинские киборги оставили Донецкий аэропорт. Битва за него длилась 242 дня. Героизм киборгов почтили во всех аэропортах страны. В Бориспольском в их честь сыграл оркестр Киевского гарнизона. Там же представили и историческую платформу памяти, в основе которой монитор, вывезенный из разрушенного Донецкого аэропорта. Герои не умирают, героям слава. Этими словами в Бориспольском аэропорту почтили киборгов, которые защищали Донецкий аэропорт. В их честь сыграл оркестр Киевского гарнизона. В годовщине этих трагических событий здесь открыли историческую платформу. В ее основе монитор из Донецкого аэропорта. Когда-то он показывал расписание полетов. Теперь будет напоминать о героизме украинских солдат. И этот уголок памяти будет находиться в аэропорту Борисполь и напоминать нам о том, что жизнь с полетами является таковой благодаря тому, что кто-то защитил эту жизнь для нас. Идея установить здесь монитор принадлежит одному из киборгов, Николаю Воронину. Это он сумел спасти его и захотел, чтобы все, кто прилетает в Украину, видели, война недалеко. Пішли 4 людей у ту вилазку. Я, Кепа, Фартовий і Білка. Ось ми пролазили там по 3-4 поверху, знайшли сепаратистське лігво, де вони, диверсанти, постійно заходили, нас кошмарили там. І цей монітор, між іншим. Сам монитор в обрамлении фотографий погибших бойцов. Их память почтили минутой молчания. События на Донбассе вдохновили киевскую художницу Беату. Она не смогла остаться равнодушной к подвигу украинских солдат и принесла сегодня свои работы. У меня муж волонтер. Фактически с первых месяцев войны у нас дома уже обсуждались эти военные темы, волонтерская тематика, постоянно были звонки. Ну и как-то просто возникла потребность выразить и свое отношение, и одновременно по-своему как-то приложиться к поддержке ребят, показать, что их не забывают, что о них помнят. И, с другой стороны, это мое собственное оружие в информационной войне. Крымчанин Дмитрий Нахимов пришел проведать боевого товарища. Они с Николаем пошли добровольцами в АТО, вместе служили, но в сам аэропорт Дмитрий не попал. Мы с ним говорили о том, что ничего в Киеве не изменилось. Ну, не хочу переходить на эти события, но много, мы ходили с Майдана, сейчас очень сильно упали настроения, народ разочаровался то ли во власти, то ли в войне, то ли не знаю в чем. То есть фактически те проблемы, которые были, те же остались. По официальным данным, в боях за Донецкий аэропорт погибло 200 украинских солдат. Илья Смирнов, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР.